Доброе утро. Вчера был плюс, сегодня -8. И метет, метет и метет. Снега полно. Ох, и заметает. И -8. Холодно. Сегодня я упаковалась. Власть сменилась, мороз. И я опять в зимнем. Потому что очень холодно. Всем, друзья, товарищи, привет-привет. И тепла вам в душе и в дома. Всего вам доброго желаю. Пошла я за посылкой. Как только не погода, мне обязательно куда-то надо идти. Вот сейчас иду за посылкой. Потом еще в магазин надо будет. Не, ну прямо мрачная погода. Хотя и солнце светит, но почему-то мрачно очень. А солнце там видно где-то. Где-то. За лесом. Короче, пошла я. Что-то все люди мне путаются под ногами. Или я путаюсь под ногами. Плохо вычищено очень. Снега очень много. Ну, очень много. Вчера же снег шел. И всю ночь шел. Видите, все в снегу. Вчера было в инее деревья, а сегодня вот бедненькие в снегу висят. Сегодня еще красивее. Елочки красивые стоят. Не елочка, можжевельник опять. Там солнышко выглядывает из-за туч. А только что мело. И сумасшедший ветер был. Когда я с вами здоровалась, прямо заметала. А сейчас опять тишина. Ну, а вон там где-то метет. Видно, это в лесу у меня тишина. Иду туда, на заправочную. Получу посылочку. Сын просил получить. Но холодно. Все-таки 8 минус. Пальчики мерзнут. И он там так красиво метет. Снег. Ух, как он заметает. Давно таких метелей не было. Еле залезла. Ой. Мне еще в магазин надо будет идти. Но я уже попозже пойду. Приду, пообедаю. И только потом пойду. Ну, там солнышко светит. Красота. Посмотрите, что творится, а? Я посылку взяла. Ну, посмотрите, какая красота. Как метет. Я такой метели, ой, не видела, да? Прямо мне в глаза. Ой, все. Ой, вот это как на севере, наверное. Ой, заметает. Я в детстве помню, такие были ветра сильные. Мы в школу не ходили. У окна сидишь, смотришь, а там метет. И мной было много-много снега. Не то, что вот эти кучи лежат, которые трактор сделал. А вообще горы снега было. И мы к соседям туннели делали. Это из детства. Сейчас такого не бывает. Красота. И лес обалденно красивый. Все, посылку получила, бегу домой. Руки замерзли, сама замерзла.
За пару минут буквально. Вышла после обеда. Ну, думаю, теплее будет. Как же. -8 уже. И такой, как утром солнышко где-то появлялось. А сейчас ветер такой холоднющий. Руки замерзают сразу же. О, ужас, ужас. У нас влажность большая. Прибалтика, значит, Прибалтика. Хотя море далековато от нас. Но вот там вот за костелом сразу озеро. Да, кругом озера. Тут 33 озера в округе. Представляете, иду. Снега столько много. Местами не пройти. А вот тут почищено. А местами прямо как этот. Еле пролазишь. Желаю вам всего самого-самого хорошего. Пусть будет у вас все прекрасно. Счастья всем и здоровья. Пока-пока. Обнимаю всех. Крепко-крепко.